Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня я вам подскажу заговор от кашля. Для этого вам понадобится новый носовой платок. И выучите слова заговора наизусть. Посадите больного на стул посреди комнаты, лицом к окну. Пусть откроет рот, а вы ходите вокруг него и машите платком, как будто изгоняете болезнь. И произнесите слова заговора 3 раза. Я кашель изгоняю, из тела выгоняю, кашель сухой, кашель плохой, убирайся от раба Божьего, имя назвать, и больше никогда не возвращайся. Потом дайте платочек больному, чтобы он покашлял туда. После сверните платочек и завяжите на 3 узла и отнесите на перекресток. Вот и все. Подписывайтесь на мой канал, а я буду каждый день давать вам ценные советы из жизни.